Добрый день! Предлагаем вашему вниманию зимний дом, расположенный в деревне Мюреля Ломоносовского района Ленинградской области, в пешей доступности от горнолыжного курорта Тутари-парк. Участок 15 соток, ИЖС, правильной формы, по всему периметру огорожен забором. Земли населенных пунктов. На участке своя скважина, электричество 15 киловатт, канализация локальная, все коммуникации заведены в дом. На участке две большие теплицы, хозпостройки, плодовые деревья и декоративные кустарники, 16 сосен, что создает благоприятную атмосферу для круглогодичного проживания. Большая площадь участка позволяет создать место для отдыха, зону барбекю, детскую площадку. Перед вами две теплицы. Обратите особое внимание на фундамент дома. Фундамент выполнен из железобетонных фундаментных блоков, что является одним из самых прочных материалов и создает абсолютную устойчивость всего дома. Давайте начнем знакомство дома с гаража. В гараже два машиноместа, оборудованная смотровая яма, металлические балки. Из гаража проходим в цокольный этаж, где находится котельная, хозяйственные помещения, действующая баня и второй выход на задний двор. Предлагаем послушать комментарий собственника по техническому оснащению котельной. Два котла в котельной, дополнительный энергощит стоит, автотрансформатор для выравнивания напряжения, солярочный котел 15-киловаттный как резервный используется, основной используется 15-киловаттный электрический котел для всего отопления дома. Вся система нагрева смешивается в гидрострелке. Из гидрострелки на несколько этажей идет распределение тепла по навесным батареям. Также стоит 100-литровый бойлер для нагрева воды и входная группа насосная для подачи воды со скважины и ее очистки. Сейчас мы направляемся на осмотр бани. Пройдемте на первый жилой этаж. Через просторный холл мы проходим в большую кухню площадью 13 метров. В кухне установлен гарнитур, выполненный из качественных материалов, встроенная бытовая техника, холодильник, удобный диван. Подключен фильтр подачи питьевой воды. Для удобства установлены две кухонные плиты, электрическая и газовая. В кухне, как и во всем доме, установлены энергосберегающие стеклопакеты. Вид из окна во внутренний зеленый двор.
Пройдемте в гостиную комнату площадью 35 квадратных метров с действующим камином и выходом на балкон. We were riding down the hill. Summer breeze came from the sea. Nighttime dances, colored bills. Итак, поговорим еще раз о технических характеристиках дома. Фундамент железобетонные блоки метр на метр. Стены керамзитобетон с внутренним и наружным утеплением 100 мм. Толщина стен 45 см. Межэтажные перекрытия железобетонные с полным отсутствием коррозии. Крыша деревянные лаги, оцинкованные листы. Внутренняя отделка стен гипсокартон и обои. Наружная отделка стен сайдинг. Входная лестничная группа железобетон. Окна двойные стеклопакеты. Межкомнатные двери массив сосна. Теперь коммуникации. Электричество 15 кВт, 3 фазы. Отопление электрический котел, дизельный котел в резерве. Канализация автономная Юнилос. Водоснабжение собственная скважина 27 метров. Газоснабжение. Проекты внутреннего и наружного газоснабжения уже согласованы. Газовая труба под давлением находится на участке. Интернет высокоскоростной, оптиволокно. Инфраструктура. Горнолыжный курорт Тутари парк 250 метров. Дудурговское озеро, Воронья гора. Детская спортивная школа, беговые лыжи, магазин в пешей доступности, остановка общественного транспорта, сетевые магазины в 10 минутах на машине. В Виловском городском поселении строится бассейн, спа-комплекс. Есть действующий конный клуб. Этот дом подходит для многодетной семьи, для гостиничного бизнеса, для проживания двух семей, а также для сдачи в аренду части дома. Теперь о сделке. У нас один взрослый собственник, прямая продажа, подходит под субсидии, собственности более 5 лет. Документы полностью подготовлены, быстрый выход на сделку, полное сопровождение покупки этого дома для вас бесплатно. Приятного вам просмотра! Down the hill, summer breeze came from the sea. Nighttime dances, colored bills. Morning sex under the tree. All in all, it was my fault. Don't you see I'm feeling blue? But he believes in oil and gold, while I believe in you. I don't mind if you don't love me. I don't mind at all. You don't love me anymore. Will you answer if I ask? Do you really wanna go? Если вам понравилось это предложение и вам необходимо продать свою недвижимость, обращайтесь, с удовольствием помогу вам в этом вопросе. Брокер объекта Мельникова Оксана. Мой телефон 964 338 77 33.